25 августа отмечается народный праздник День Фотия, а православная церковь в этот день почитает память мучеников Аникиты и Фотия, его племянника. Аникита обличал императора, установившего для устрашения христиан орудие казни на городской площади. Разгневанный император приказал мучить святого, а потом бросить диким зверям на съедение. Но выпущенный лев не кинулся на мученика, а наоборот стал к нему ластиться. Внезапно началось сильное землетрясение, из-за чего погибло много язычников. Палач, который хотел отсечь голову святому, упал без чувств, а Никиту стали колесовать, обжигать огнем, но огонь погас, колесо остановилось. Мученика бросили в кипящее олово, но оно тут же остыло. Фотий приветствовал своего дядю и сказал императору, что языческие боги – ничто. Меч, который был занесен над головой Фотия, поразил самого палача. Проповедников бросили в темницу. Император велел разжечь огромную печь, в которую бросили святых. Вместе с мучениками в печь вошли многие христиане, воодушевленные их подвигами. Все они погибли с молитвой на устах. Тела Фотия и Аникиты не пострадали от огня. Многие из язычников, присутствовавшие при казни, уверовали во Христа. Произошло это событие в 305 году. В народном календаре праздник имеет название «Праздник огня», «День святого огня», «Фотия Поветиной». Главная традиция этого дня – это уборка нежилых помещений, озимые посевы, сбор черемухи. День 25 августа мог одарить людей первыми заморозками, возможно, первые ранние заморозки в воздухе. И не может лечь на землю в предутренние часы. Осень постепенно приближается, чтобы вступить в свои права. Поэтому из сундуков в это время доставали теплую одежду, а помещения для скота тоже утепляли, конопатили щели, выстилали пол соломой. В народе этот день по традиции был связан с уборкой нежилых помещений в деревнях и селах. В народе такие места называли поветьями, поветье. Отсюда и название праздника. Фотия Поветиной хозяину покоя не дает, на поветь зовет, говорили в народе. По их мнению, нельзя было допустить, чтобы на поветях черт ногу переломил. Считалось, если не убрать их вовремя, то нечистая сила, которая в этот день будет бродить по сараям и чердакам, сломает ногу и обозлится на владельцев жилья. Поверье гласило о том, что 25 августа там гуляет домовой, да не один, а с гостями. Гуляют домовые шумно, поэтому треск, шорох, стук на чердаке в этот день считается нормой. Поэтому и приводили в порядок все хозяйственные помещения. Хозяева окуривали поветья ладаном, кропили святой водой. А все орудия, которые использовались во время летних полевых работ, крестьяне ремонтировали и прятали до следующего года. А чтобы всегда в доме царило счастье, благополучие и достаток на столе, в этот день нужно убраться в шкафах, кладовых, заброшенных помещениях. Крестьяне также занимались посевом озимых. Во многих областях в этот день сеяли озимые. В некоторых белорусских районах считается, что следующая неделя неблагоприятна для посева хлеба, потому что из помола получится червивая мука с мошками, которых невозможно будет вывести. К этому дню поспевает черемуха, поэтому на день Фотия принято собирать созревшую черемуху. Из нее наши предки готовили варенье, делали компоты, настойки, начинку для пирога. Употребление этих вкусных и полезных ягод нормализует работу кишечника, очищает кровь, укрепляет стенки капилляров. Девушке, желающей поскорее выйти замуж, на день Фотия нужно сходить в церковь, помолиться святому, чтобы тот послал ей суженого и во сне открыл имя супруга. Чтобы узнать, кто будет супругом, под подушку вечером надо положить белый носовой платок, с которым ходила утром в церковь, и надо постараться ни с кем не разговаривать до самого утра. Бытовало поверье, что если этого не сделать, то на появление мужа вплоть до следующего дня Фотия можно было не рассчитывать.
В этот день воздух наполняется запахом наступающей осени. С кленов уже начинают потихоньку опадать листья, а некоторые птицы собираются в теплые края. На Руси в этот день наши прадеды следили за погодой. Это помогало им узнать, какую погоду стоит ждать в будущем. Так в народе говорили: если много грибов, значит зима будет снежной. Если с утра выпал иней, значит можно ждать хорошего урожая озимых на следующий год. Предсказать погоду в этот день могли и животные. Так петухи теряют перья, это к затяжной осени. Идет дождь, это к короткому бабьему лету и дождливой осени. Стоит ясная и теплая погода, значит хороший урожай белых грибов будет. Кошка старательно умывается, это к теплу. Лягушки громко квакают, пойдет дождь. Крот из норы вышел, ненастье будет затяжным. Люди, родившиеся 25 августа, отличаются задумчивостью, скрытностью, но из них получаются самые заботливые и любящие родители. В качестве талисмана им подходит черный агат. А на этом у меня все на сегодня. Всем большое спасибо за просмотр. Всем хорошего дня. А что готовит нам новый день, узнаем завтра. До новых встреч!